Чтобы четко не было. Ну, близкие и родные. Просим тоже власти свою сериалу, к Богу. Господь просветил нашего Марка. Правильно? Светом свое, своего Бога познания изгоняется из души таинство крещения, рак рода человечества. Вы заметите, какие в какой момент. Еще младенец не укусил, ничего не сделал, а священник обращается к нему с следующими словами. И жени из него, то есть его души, всякого нечистого и лукавого духа, скрытого и гнездящегося в сердце его. Еще ничего не делал, уже заработка и так есть. Изгоняется дух нечистый. Всевается семя Христово задача духовного родителя всячески с помощью ствовать, чтобы это сегодня Христово проросло, дало свои плоды. Вот а для чего христианские добродетели, которые бы способствовали нам в жизни Ясно, когда? Поэтому, дорогие мои, близкие роды, тоже давайте будем молиться. Если, конечно, подходить умом, любое сердце, будет... ой, ай, раздевать, ой, ой. Давайте мы будем решать вопросы веры умом, а будем решать их чем веры. Молиться и просить Бога. Все, дорогие, начинаем. Благословен Бог навсегда, всегда, и ней и веки веков, и слава тебе, Боже, слава тебе. Царь небесный, пеш, перед души истинной железе, свеся исполняя сокровища благих. И жизнь куда? приди, и сели на чистый, всякие скверны, спаси плавище наше. Святой Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.